Стефан работает дворником 45 лет. В маленьком городе, где есть пекарня и почта. Он покупает в 6:30 горячий багет, кофе без сахара, день по часам, монотонно и точно. Стефан не любит беседы, весну и детей. Письма из ржавого ящика не вынимает. Дело не в том, что он слишком устал от людей. Их суета и заботы его раздражают. Жители знают друг друга от самых крестин. Ходят по праздникам в гости, пьют виски с колой. И только Стефан всегда остается один. В доме его тишина, книжный шкаф и колючий холод. В 10:00 он кладет инструменты в гараж, вычистив улицы, пандусы и дорожки. Дворник не топит камин, не включает газ. Корм насыпает для серой шотландской кошки. Стефан хранит в морозильнике старый снег в спичечных коробках с указанием года сбора. Белые хлопья холодных библиотек помнят события, лица и разговоры. В 1990-м не стало Джилл. Снег тогда падал неделю без остановки. Стефан всегда на ее дни рождения дарил зимнюю сказку в подарочной упаковке. Стефан работает дворником 45 лет. Любит курносую Джилл, звонкий смех и ее причуды. Стефан хранит в морозильнике старый снег в память о том, что когда-то здесь было чудо.